Кашель – один из симптомов поражения дыхательных путей. Кашель бывает при респираторных инфекциях, воспалении бронхов и легких. Кроме рекомендуемых аптечных средств, возможно применение домашних рецептов. Народные средства отличаются тем, что приготовлены из натуральных продуктов. С одним старинным рецептом мы сейчас вас познакомим. Стакан сахарного песка следует расплавить на плите, используя металлическую емкость. Когда сахар превратится в густую жидкость, надо в нее влить 300 мл теплой воды, все размешать и поставить на огонь. Сахар должен полностью раствориться. Отдельно смешать 6 измельченных лавровых листов, 7 щепоток сухого шалфея и столовую ложку цветков ромашки. Когда сахар полностью растворится в воде, в сироп высыпать смесь из ромашки, шалфея и лавровых листьев. Все прокипятить 3 минуты, потом накрыть крышкой и остудить. Когда остынет и настоится, профильтровать. Хранить в холодильнике. Принимать несколько раз в день, взрослым по столовой ложке, детям по чайной.